Уважаемые земляки, дорогие друзья, поздравляю всех с праздником Днем народного единства. Единство нашего многонационального и многоконфессионального народа было, есть и будет в основе сбережения традиций, преемственности поколений, силы и перспектив нашей большой страны. Уверена, что созидание, любовь каждого, вера и служение всегда будут укреплять нашу страну. От всего сердца желаю мира, добра, благополучия и, конечно же, общей победы. Пусть успех каждого из нас соединяется в успех нашей большой страны. И пусть всегда народное единство, сила мудрости, добра и справедливости объединяет всех нас.